Да хранит меня свет твой, да ведет мудрость твоя. В окромешной тьме вступаю, душу мою ко свету направь. Святой Крат, да хранит меня свет твой, да ведет мудрость твоя. Тихо! В окромешной тьме... Закрой пасть! Учуяли? Бежим! Брось его! Беги, давай, беги! Тоже сейчас помрет! На кой он тебе вообще сдался? Увидишь. Святой, да хранит меня свет твой. Да ведет. Эй, мудрость. На меня смотри. Все наше золото за той дверью. Нет, нет, я пришел сюда ради знаний. Бегут! Знаю. Сюда иди! Давай, сними печать. Открой дверь! О, пречистый свет! Втроем они придут. Втроем твой путь откроет. Кровь укажет. Это какая-то бессмыслица. Кровь. Кровь. Кровь — это ключ. Кровь — это ключ! Что? Нужны еще двое! Скорее! Идите! Я задержу их! Но! Так, тут написано. Кровь покорных должна... А, чтоб тебя! Ха! Сработало! Но он же там... Он уже не желез. Ну и нечего ныть. На троих делить-то оно всяко лучше. Золото точно где-то здесь. Считай. Втроем они придут, втроем твой путь откроют. И кровь покорных... Слався, слався творец, слався дочь, о нет, нет, нет. Есть что про золото? Что там дальше? Это молитва, это ритуал, такое нельзя говорить. Хорош врать! Мы шли сюда за кладом! Что это за место? Я не знаю. Может быть, это храм. Или склеп, это или... Это врата. А кровь — это ключ.
хранительница. Ты ведет мудрость. Вы, конечно, тебе ступаю душу мою к цвету набрать. Из глубин бездны грядет твое избавление. Втроем они придут. Втроем твой путь откроют. И кровь покорных. Приведет тебя домой. Святой Град, да хранит меня святой, да ведет мудрость твоя в окромешке. Открой глаза. Да хранит меня свет, да хранит меня свет, да хранит меня свет, да хранит меня свет. Здесь нет света. Ты шел во тьму ради знаний. Да. И все эти знания здесь. Покорись. Прочти слова. Позови ее. Втроем они придут. Втроем твой путь откроют. И кровь покорных приведет тебя домой. Вечная Матерь, спаси нас. Continues to haunt me, old friend. It always starts with a journey to a distant land. There I find a city in flames, streets choked with corpses, unthinkable destruction. I witness senseless slaughter, brother against brother, pure hatred. And then executions, agony, suffering surrounded me until my turn comes. They burn my eyes, break my bones. I awaken in terror. There's no one left to stand against them. Ah!
that, old friend. But I know these dreams. They tell of the future. Hell is coming, brother. Hell is coming.